Вот как выяснить, из чего можно составить счастье? Из какой суммы счастливых обстоятельств можно составить счастье, чтобы оно произросло? Суббота, что само по себе уже неплохо. Плюс хорошая погода, повезло. Плюс отличные друзья, это уже ваша заслуга. Плюс поехали в красивое место, тоже ваша заслуга. И так далее. Плюс я влюблен, плюс любимая рядом, плюс она меня тоже любит. Плюс на работе все шикарно. А счастье может случиться вообще неожиданно. Просто совершенно неожиданно, вопреки всем обстоятельствам. Самым несчастным, неприятным обстоятельством может произрасти счастье.